Ну да, да, привет, привет. На улице-то холодно. Ты опять за колбасой, да? Ну, я уже сегодня уже выносила. Я не могу целый день колбаску тебя кормить колбаской. А ты знаешь что? Колбаска стоит дорого, а я пенсионерка. Да, я на пенсии. Ах ты какой. Ты же кроме колбаски ничего не хочешь. Ты сегодня сколько колбасы уже съел? М? Хитрущий. Хитрющий. Ушастый. Рыжик. Рыжик. Хитренький ты, хитренький. Ну и хитренький.